Друг мира, неба и людей, восторгов, трезвых и печалей, брось эту книгу Сатурналей, бесчинных оргий и скорбей, когда в риторике своей ты сатане не подражаешь, брось. Ты больным меня признаешь, или не поймешь ни слова в ней, но если ум твой в безднах бродит, ища обетованный рай, скорбит, зовет и не находит, тогда, о брат, тогда читай, и братским чувством сожаления откликнись на мои мучения.